картошка где? Картошка, вон посуда, бля. Сварилась? Да, все готово. Ты что химичишь здесь? А? Что химичишь? Я... Послоник, чебурашка, нормал? А, блядь, да, ежик тоже здесь. Где? Мои друзья вон, блядь. Слоник, собачка, все мои друзья, блядь. Хочешь с кем поговорить, нахуй. Что говорят? Ну а что, блядь? С ними разговариваю, когда скучно, блядь. Да? Я говорю, что, блядь, книгу будем читать? Будем, да, все, отвечает. Ну все, я готов, пойдем, ладно, что. А? Котлетки будешь? Конечно, не хуй, блядь. Спрашиваешь, ёпта. Такие вещи никогда не спрашивай, Сергей. Куда, знаю, может, откажешься? Кто я? Может, сытый. Ну и что, коровы пас, вот это такой гемор, что ли? А? Коровы пасти, такой гемор? Да почему гемор? Не гемор, главное, чтобы никуда не уходили, нахуй, понимаешь, блядь. Я лично, блядь, за эту хуйню тоже никуда, блядь, никогда не переживал, потому что я знаю, у меня здесь собаки, блядь, все. Я знаю, что я зашел поглубже. И начинаю, блядь, выгонять их нахуй с коров. А что, отбиваются от стада? Не, они, видишь, не отбиваются, а это... Беременно? Нет, есть, которые телятся, да, они отбиваются от стада. А потом как их находишь-то? Колокольчик висит специально. А, беременным, да? Да, колокольчик вешают прямо аж на дойке. Знаешь, вот завтра, послезавтра на телице, он ходит такая хули, блядь, все. Стойло поставили ее доить, тут же повесили колокольчик, все. Ночью колокольчик звенит, когда вот такие вот ночи, блядь. Все, уже знаешь, что она здесь, нахуй, ёпта. Не слышно колокольчика, все, она ушла, нахуй, куда-то телиться, нахуй, ёпта. И потом уже поутру ее начинаешь искать, нахуй, по колокольчику. По тундре? По колокольчику. Какая тундра? Кусты уйдет, нахуй, ёпт. Поле. Вот такое вот поле, блядь. Кусты уйдет, все. И по колокольчику ее только найдешь, нахуй, ёпт. А так ты не найдешь нихуя, блядь. Без колокольчика, ёпт. Куда, нахуй? А собаки что, не выгоняют? А если собаки выгоняют, выгонят, а куда она ушла? Видишь, в чем дело, блядь. Не знаешь. Или ушла она в эти кусты. Или она ушла в другие кусты, нахуй, там же мест дохуя, телится, нахуй, она, блядь, не дура, нахуй, корова, блядь, ёпт. Она, блядь, места знает, ну, в темноте уйдет, а потом ты хуй найдешь, если колокольчика не будет, большого полку, вот. Давай. Все, пиздец. Кого? Абрипас, собачку. Ничего. Что хотел, так и не трахнул, нихуя, блядь. А, блядь, завоевал что-то давно, нахуй. Хуй ты, блядь, ёбка. Ух ты, хулиган какой. Не, ну мы выпили, все, нахуй, ёбка, блядь. А, она же, блядь, взяла этот постельный комплект, нахуй, ёбка. Просто наволочку. Сложено новое. Прикидываешь? Прикидываю. Пошла, продала нахуй. Пропила? Ну, она, да. А одеколон тоже попиваешь? Нет. Как нет? В магазине мне сказали, что берешь. Да ну нахуй мне вывод одеколон. Вывод нахуй, ёб, чё, блядь. В тот раз мы когда эти, блядь, 10 пузырей брали на ягоды себе, блядь. Давай, я говорю, не нахуй, я говорю, я лучше вам, блядь. А чё эти наговаривают, говорит, да, Юра пьет, говорит, тоже. Да не, хуя, я не пью, блядь. Прошу. А чё, как разбавлять? Я говорю, я лучше вам, да, разбавлять не надо. Да, разбавлять не надо. Водки возьму, нахуй. Сажина, да, разбавлять берет, не надо. Пьет. Рюмку налил, по-моему. Сажина, блядь. Сажина, где она? Сажина, вон, флакончик, блядь, какой-то она взяла. А чё, говорит, Юрка, думаешь, не пьет? Глушит, говорит, их. Когда она меня видела последний раз, блядь, с этим одеколом? Никогда не видела, нахуй. 100 лет назад, наверное. Да она и не видела, потому что я не пью ее, нахуй, ёпта, блядь.
Да, может быть, поначалу когда-то, блядь, когда-то еще, в те годы, блядь, еще, может, в 2003, второй, блядь, да, еще может. Сколько? 10 одеколона. Это снасть еще вот, Вовка, блядь. Ну, это толстый, ну, сожитель у меня, блядь. Кошмар. И Саша толстый, блядь. Вот они втроем взяли 10 пузырей, блядь. Одеколона. Я говорю, куда вы, за крюк уйдем? Я говорю, да вы ебанитесь, я говорю, вы будете это пить или, блядь, я говорю, руку собирать, нахуй, ёб. Я говорю, вы, блядь, я говорю, блядь, и клюкву наберете, нахуй, и вы ушлетесь там, нахуй, в этом болоте, блядь, ёб. Да. Никого уже не узнал, я его, блядь, так и ебашу, нахуй. Ну, смотри, пьют, блядь, нахуй. Ой, вы там, блядь, разбавляют мне спирт, нахуй, ёб. Слышишь, блядь, я-то одеколон никогда не пил, нахуй. Раньше было, блядь. От водки еще больше чего подержишь, а одеколон ты быстрее, сука. Начнутся желудки, хуютки, язвы и пиздец, все нахуй. Ну, блядь, на почке действует ебучий рот, как, блядь, когда пьешь вот охуел, блядь. Да? Одеколон, да. Охуительно, чудо. Охуительно. Чё от пива? Отъезжаешь, нахуй, быстро, ёпт. От пива? Ну, вот так вот. Вот так въебал уже, блядь, знаешь. Вот сейчас въебал водки, там бы не въебал пиво, блядь. Все уже минут 15-20, нахуй, и, ну, перемешивается, и все, пиздец. И ты уже кын, нахуй, ёпт. Ну, если пить, смешивать никогда не надо, нахуй. Хули там, блядь. Если начал пить пиво, блядь, значит пей пиво, нахуй. Ёб. А если начал пить водку, значит надо пить водку, нахуй. Ёб. Ну пиво-то никогда не обходится без водки. Начал пить пиво и потом закончил водкой. Блядь, вот ты, вот. Почему, блядь, и быстро отъезжаешь, нахуй, ёб. Молодец, да. Я не могу так быстро курить, нахуй. Я не знаю, блядь, пиздец, нахуй. Хватит же, да? Хватит, Сергей, хватит, конечно, ты нахуй, блядь. Завтра эти блюда таскать нахуй себе, блядь. Офигеть. Я почему не хочу, если не могу. А? Кочергу, тогда уж лучше сюда вешать. Ее здесь никто не снесет. Во. Единственное, она будет нагреваться немножко. Чем там. Да вообще, мать, я уже хочу поменял ей. А там дальше, блядь, вот где мы сали, где будка, где мы сали петли. Вот там вообще пиздец. Там ебать его почесть нахуй вырублено. Ебаный урод, блядь. Че, блядь? Там вырублено все. Лес валяется, нахуй, ебать там, ну как, даже вот как у Юрки Нового, даже больше, блядь, площадка, нахуй, ебать. У нас опять картошечка. Ну да. А? Картошка, которая хлеб. Клеит еще. Сейчас я тебе скажу, как она там клеит.
Что за дурака меня держишь? Приезжу, потом же. Что ты мне даешь? Пригодится. А у меня этих пакетов нахуй, блядь, солечные буду, Сергей, блядь, пакетов, блядь, заебали уже нахуй, блядь, не знаю, куда их девать, нахуй, эти пакеты, блядь. А? Они стоят 250, нахуй. Я уже все ориентиры потерял эти фильмы. Уже не знаю, блядь, кого включить, нахуй. Марафон. Устроим. Пошли, пошли. Сегодня похолодало. И ветерок такой прохладный. Сегодня уже пошла шуга. Сегодня уже шуга конкретно полным ходом идет. Сейчас посмотрим. Сейчас дойдем до доночек. Вообще, по идее, на Линда, щука, вот сейчас такую погоду, когда немножко прихватывает, она вообще прям подходит к берегу. Вот. Она может спокойно под льдышками этими стоять. Я знаю, у меня ребята лучат. Так тихонечко вдоль берега едут. Светом ночью. Но она и днем подходит. Это 100%. Бывает, стоит. Заглотил-то, я бы тебя выпустил. Ой, заглотил вообще жопа. Что? Ладно. Маленький, чё он? Куда его? Все, он заглотил до жопы. Только забирать. Сапоги можно порезать. Надо было дубину какую-нибудь взять сначала. Здесь что тоже пусто. Грязи столько. И здесь маленький налимчик. Ну что ж вы маленькие-то такие, а? Тоже заглотил. Даже вытаскивать я его не могу. Крючок. Придется в это. С крючком нахрен. Дома, в тепле. Все позамерзало. Крупного нету налима почему-то, потому что за ночь бы, они же каннибалы, он бы, блин, сожрал бы
На него бы сел. Взял бы. Тут яму снесло. А здесь вообще хрен. Объели. И свинтили. Сколько грязи. Она в тепле. Дома уберу все, почищу. Два маленьких налима, блин, все. Крупного нету, блин. Еще заглотили до жопы. Так бы росли дальше. Наш улов два налима. Налимчика детишечки, блин, заглотившего до жопы. Ладно, что, упустили мы время. И вообще, надо, наверное, на другую речку, на большую ставить, ездить. Тут как бы, ну, бывает, попадается нормально. Но не судьба. На той стороне реки, ну, туда сколько-то еще по лесу, болото начинается, клюквина. Там Мишка лазит тоже. Бывает, видят его. Ну что, все, везде побывали. На налима поставили. Захариусом сходили. Захариусом ни хрена. Налимом тоже ни хрена. 4 дня в деревне пробыл. Сегодня поеду в город. Сейчас попарюсь в бане. И покатим. Поехали. Вперед. Беги. Быстро не поедешь, тут кочки, блин, скачешь, как этот, блин, еду на первой. Я в магазин свернула, а она домой. Но оправдывается. Бросила? Да нет, она тут уже на горе пошла. На горе уже. Я оторвался от нее. Она, наверное, думает, нахрен, пойду-ка я домой. Ты. Че, два налимчика маленьких? Ну такие, бля, заглотили до жопы, блин. Я даже там вытаскивать не стал. Иди, прооперируй их. Прямо на крючках. Нихуя, блядь. Пожаришь. Этот вообще до жопы. Не, нахуй. До жопы.
Что там за жопа? Да жопа, это все поводок. Это же не крючок здесь. Нихуя, блядь. Там еще тройник. Ебать его, блядь, сука. Видишь? Хуя, сюда блядь. Тащи. А? Сюда его, наоборот, вытащи через жабру. Да сейчас вот я не хочу, блядь. И отцепишь. И там этот. Во. И отцепи от крючка собачку эту. И вытащишь. Ну вот. Как я сидел-то, блядь? Нажми на нее. И в бок. Всему учить надо. Все. И ешь. Разворотил бедолаг. Бульмени пока горячие, съешь. Ну. Говорил, вкусно? Да. Там хлеб, буханка в холодильнике еще забери, целость. Хорошо. В пакете. Ага. Все, праздник окончен, я поехал. Да.